дорогие друзья, моего канала. Сегодня мы снова Иван Козлов. И сегодня я вам в поиске. Это вот такие вот смайлики, как в контактах. Вот, вы выбрали э, натискаете на, на него и берете э, его сохранить как э, как и в каких файлах я вот Давайте вот папка у нас будет э, рабочий стол вот папка у нас будет вот такая Фьюр пусть будет. Потом мы выбираем фон. Пиш, пишем э, в поиске фон. И здесь вот есть картинки. Выбираем фон. Ну, я, наверное, хочу фон вот такой. Берем. Э, Сберегаем вот так же самое, как и э, монза потом перейдем к аботанту берем редактировать и здесь можно выбрать фон ну какой вы сохранили же я хочу свой фон ну не такой как я сохранила а какой-то другой У вас будет очень маленький. Для этого вы берете изменить размер. Здесь вы можете э, э, написать э, новый размер 1920. Э, чтобы вышло вот, вот так. Далее мы берем наклейки, применить, наклейки. Э, своя наклейка, это чтобы вот здесь что-то было размещено. Вот, наверное, вот это. Вот этот вот крокодил. Это мы можем вот так вот его увеличить. Вот, так вот его немножечко уменьшить. И еще мы можем с, э, наклейки добавить не свои, а э, разные. Вот, наверное, вот такие. Можем мы так их разменить и вот так на крокодильчика. Ой, ну уже не так. Размер очень мал. Видите, вот так. Может быть. Вот. Вот так вот можно. Ну, и дальше потом вы берите сох сохранить э это вот здесь где-то я не помню а изображение или основа и э сохранить где-то здесь вот наверное изменить размер все применить если вы хотите что-то э написать наверное какой-то текст ну вот здесь где-то и вот папочка с э, э, текстом вы здесь щелкаете э, и здесь у вас э, вы пишете текст на тебя можно ну, вот здесь и вы нажимаете сохранить и все ну, я надеюсь, вам понравилось это видео. Почему же не поставить ему лайк, подписаться на мой канал. А с вами была Иванка Йос. Бай-бай. Э, вторая серия будет у нас в семьдесят Я обещаю.